Кашель является частым спутником простуды. Чтобы от него избавиться, необходимо использовать аптечные лекарства или народные средства. Но зачем употреблять химию, если можно заранее приготовить чудесное натуральное средство от кашля из сосновых шишек и меда? Вот как надо поступить. Собрать молодые сосновые зеленые шишечки. Сложить их в 3-литровую банку примерно на 2/3 объема. Залить медом. Закрыть сверху марлей и поставить на подоконник, где больше солнца. Настаивать, периодически встряхивая в течение 3 месяцев. Слить полученный сироп и хранить в холодильнике. Употреблять по столовой ложке 2 раза в день, можно добавлять в чай. Это доза для взрослых. Помогает взрослым и детям, повышает иммунитет, очищает бронхи, стимулирует выделение мокроты.